я ездила за границу, и вот как-то мысль у меня была, почему люди там лучше живут, чем вот мы? Почему мы не можем? А мы не можем потому, что вот действительно не люди организуются, а какая-то кучка организовалась, которая этим всем керует. Делят деньги, что-то делают, какие-то планы делают. Надо самим людям здесь организовываться и делать. мы сюда эти выиграли, нам сейчас поставили подъездное освещение отдельно счетчик и на лифты отдельно счетчик. Я вам скажу, в 6-7 раз мы меньше стали платить. Ну, вот сейчас мы хотим просто создать свое громадское объединение наших домов ОСББ. Для того, чтобы мы могли уже как представители этого объединения подойти к мэру города напрямую и сказать, вот мы общественная организация от, допустим, от 30 домов, мы бы хотели знать все то, что сколько выделяется денег с кабинета министров, куда они идут, на какие дома идут. Пришло, наверное, то время, которое не надо сидеть и не надо думать, что кто-то за тебя сделает и кто-то что-то тебе сделает. Надо, если ты считаешь, что ты прав, надо эти права свои защищать даже в суде. Потому что, честно говоря, нам очень много лапши на уши вешают. Самое главное то, что люди объединились. Раньше жили, люди не знали, кто, кто живет надо мной и кто живет подо мной. А сейчас все люди друг друга знают, как говорится, одна семья. Мы сделали зону отдыха для детей, детскую площадку. Мы сделали для взрослых. У нас во дворе только 13 лавочек, где может и старый, и мал все посидеть. Мы сделали альпийскую горку по-европейски. В общем, мы уже видим и мы стараемся. Детей я уже вырастила, внуки растут. Теперь хочу, чтобы вот память о себе осталась даже во дворе. Вот люди сказали, да, была когда-то такая у нас Пантелеевна, которая это все вот организовала,